Спасибо большое. 살아계신 하나님의 말씀 보겠습니다. Смотрим Слово Живого Бога. 마태복음 13장 36절에서 43절. Матфея 13 глава 36-43. 마태복음 13장 36절에서 43절. Матфея 13 глава 36-43. Матфея 13, 36-43. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. 이에 예수께서 무리를 떠나사 시대에 가시니 제자들이 나와 이르되 앞에 가라지의 비유를 내게 설명하여주옵소서. 게다가 이르되 좋으시는 우리는 Сеячи доброе 이자여 семя и сын человеческий. 좋으시는 Поле 참이 есть мир, 아들들이여 доброе семя и сын царствия. А плевел из 바라지를 뿌리는 원수는 Враг, 마귀요 посеявший их, 스스들은 есть 세상 дьявол. 끝이요 Жатва есть кончина века, а Иисус. 그런즉 바라지를 Посему, 거두어 как собирают плевел, и огнем сжигают, так 세상 и 끝에도 그리하리라. Пошлет сын 인자가 человеческий 그 ангел своих, и 천사들을 сберегут 보내리냐 всех 그들이 заплат, 그 나라에서 모든 넘어지는 것과 또 율법을 하나님을 걷어내어 그들의 던져버리니 거기서 오며 이를 가르쳐 되리라. 그때 의인들은 자기 아버지 나라에서 해와 같이 빛나리라. 빛난 자는 그리리라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 미래의 축복을 받은 자입니다. Сегодняшняя тема проповеди. Человек, получивший благословение будущего. 이미 여러분은 미래의 축복을 받았습니다. Потому что вы уже получили благословение будущего. 오늘도 여러분의 과거, 현재, 미래 다 끝났으면 언약을 붙잡고 예배드리는 시간 되시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы могли убедиться, что ваше прошлое, настоящее и будущее уже решено, и держать за это дает нести богослужение. 여러분, 기도는 가장 중요한 것은 질문부터 시작하시기 바랍니다. Когда вы начинаете молиться, самое главное, это правильно поставить вопрос. 제자들이 가라지 비유를 설명해달라고 이야기를 했습니다. И ученики сейчас Иисуса Христа просят о том, чтобы Он им рассказал о притче. 이때 예수님께서 중요한 설명을 해주셨습니다. А притча о плевелах, и тогда Иисус говорит им очень важные слова. 여러분이 가끔 있다가 이런 질문들을 하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы иногда задавали такие вопросы. 우리가 많이 자주 기도하지만 질문하는 것이 굉장히 중요합니다. Мы очень часто с вами молимся, но очень важно, чтобы вы задавали вопросы. 여러분이 하나님 앞에서 양심적으로 질문하면 하나님은 여러분의 양심에 반드시 대답을 해주십니다. Если перед Богом искренне вы будете задавать вопросы, то Бог даст ответ в вашу совесть. 아무것도 아닌 것처럼 보지만 응답 중에 최고의 응답이 될 것입니다. И тогда это будет самый важный ответ из ответов. 조금만 질문해도 굉장한 지혜가 생깁니다. Даже если вы будете задавать маленькие вопросы, небольшие вопросы, Бог будет давать вам мудрость. 우리가 약간만 질문해도 굉장한 응답이 올 것입니다. И поэтому задавайте такие вопросы, чтобы получать мудрость. 주로 우리는 잠을 안 자고 철야 기도를 많이들 하고 그렇습니다. Очень многие люди, они не спят ночью и молятся всю ночь напролет. 또 어떨 때는 밥도 먹지 않고 금식하는 기도도 많이 И 하고 есть люди, которые с постами, они не кушают и молятся тоже напролет. 그것도 중요하지만 그것보다 더 중요한 가장 짧게 하나님 앞에 질문해 보시기 바랍니다. Конечно, это тоже очень важно, но также важно, чтобы вы могли задавать Богу вопросы. 여러분의 가족 혹은 동료 간에 불화가 있습니까? Может быть, какие-то проблемы в ваших семье или в конце отношениях. 그 사람에게 물어보지 마시고 하나님께 물어보시기 Не нужно 바랍니다. спрашивать у людей, с которыми вы имеете конфликт, а спрашивайте у Бога. 가장 빠른 답이 올 И 것입니다. тогда вы получите самый быстрый ответ. 혹시 부부 간에 굉장히 갈등이 있습니까? Если есть какие-то конфликты между супругами, 내 남편은 왜 저럴까? 내 아내는 왜 저럴까? 그러지 말고 하나님 앞에 진실로 한번 물어보시기 바랍니다. и не говорите своему мужу или супруге, почему ты такой, почему ты такая, спросите это у Бога. 하나님은 여러분의 양심에 가장 정확한 답을 주실 것입니다. Потому что Бог даст самый точный ответ в вашу совесть. 그것 때문에 굳이 금식기도 안 해도 됩니다. И поэтому нет необходимости и с постом молиться, 그것 голодать. 때문에 철야기도 안 해도 됩니다. И поэтому нет необходимости также молиться всю ночь напролет. 여러분이 순간순간 질문하시면 됩니다. Достаточно только каждый раз задать вопросы такие Богу. 제자들이 예수님께 질문한 것이 있습니다. Есть то, что спрашивали ученики у Иисуса Христа. 우리에게 기도를 가르쳐 주십시오. 했습니다. Они говорили, научи нас молиться. 그래서 나온 것이 그 유명한 주기도문입니다. И поэтому Господь научил их молиться, вы все знаете, молитва «Отче наш». 이렇게 기도해라. Он сказал, молитесь так. 그래서 주기도문을 예수님께서 가르쳐 И 주십시오. научил их молитве. 또 제자들이 가다가 예수님께 물어봤습니다. И также ученики спрашивали у Иисуса. 예수님, 어저께 예수님이 저주한 무화과 나무가 다 말랐습니다. Вот смоковница, которую ты вчера проклял, она на самом деле сегодня вся засохла.
그래서 예수님께서 말씀하십니다. И поэтому Иисус говорит, 이스라엘 멸망을 이야기한 것입니다. Он говорит о поражении Израиля, погибели Израиля. 질문 가운데 예수님의 그 대답들이 굉장한 중요한 대답들이 많이 И 나왔습니다. отвечая на вопросы своих учеников, это очень важные вещи. 그럼 오늘 예수님이 대답한 주제는 가라지입니다. И сегодняшняя тема, он говорит, рассказывает, что такое плевела. 네, 교회도 이상한 교회가 많이 있습니다. Также очень много странных церквей. 또 전도도 전혀 안 하면서 전도하는 교회를 이단이라고 하는 교회도 있습니다. Есть церкви, которые совершенно не проповедуют, но их почему-то называют ересью. 또한 이상한 단체들도 너무 Есть очень 많습니다. много странных деноминаций. 거기에 대한 예수님의 대답입니다. И Иисус дает им ответ сейчас. 걱정하지 말아라. Он говорит, не 두려워하지 надо ни о чем 말아라. переживать и бояться. 가라지를 비유하시면서 아무 걱정할 거 없다고 Иисус 말씀하십니다. говорит, смотря на плевела, не нужно переживать ни о чем. 오늘 정확한 대답을 얻는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисуса благословляю, чтобы это было время, когда мы могли получить точный и правильный ответ. 여러분의 교회, 여러분의 가정, 여러분의 주위가 문제들이 다가옵니다. Конечно, в нашу жизнь, в нашу церковь, в наше окружение приходят проблемы. 그러나 두려워하거나 낙심해서 오판하지 말라는 것입니다. Но Господь говорит, чтобы мы не боялись этого, не страшились и не падали из-за этого. 왜냐? Почему? 일반 사람들이 모르는 비밀이 우리에게 있습니다. Потому что у нас есть тайны, которые не знают обычные люди. 지금 그것을 예수님이 이야기한 Иисус 것입니다. сейчас говорит об этом. 이 세상에서는 아무도 이야기할 수 없는 것입니다. Есть то, что никто не может сказать, ответить на наши вопросы в этом миру. 좋은 씨를 뿌리는 이는 인자라고 37절에 이야기를 했습니다. 37 стих, он же говорит им, что сеющий доброе семя есть Сын Человеческий. 가라지가 아무리 있어도 좋은 씨 뿌리는 분은 예수 그리스도입니다. И не важно, что есть плевела, важно, что есть тот, кто сеет доброе семя, это Сын Человеческий. 누가 막을 것입니까? И поэтому кто же сможет это остановить? 아예 방해할 수도 없습니다. Даже никто не сможет препятствовать этому. 또한 이 밭은 바로 세상이라고 이야기했습니다. Также он говорит, что поле это есть этот мир. 세상은 전부 밭입니다. То есть весь этот мир это есть поле. 우리가 눈을 잘 뜨면 여러분들은 승리할 수 있습니다. Если вы откроете свои духовные глаза, вы сможете иметь победу. 세상을 나쁘기만 보지 말고 밭이라는 말입니다. И поэтому не нужно смотреть на мир, что он просто плохой, а смотреть на 그래서 поле, которое 저 он сеет. 밭에다가 좋은 씨만 심으면 И 됩니다. достаточно на этом поле засеять только добрые семена. 사실은 우리가 심부름하는 것이지 예수님께서 좋은 씨를 뿌리시는 거죠. Фактически мы сами просто Бог использует через нас, и через нас Он засеет. На самом деле все сам делает Бог. 그래서 걱정할 거 없습니다. Поэтому нам не о чем переживать. 세계가 아무리 이상해도 몇몇 좋은 씨를 자꾸 심으면 되는 것입니다. Какой бы ни был странным этот мир, нам достаточно сеять семена добрые семена в наших рядах. 모든 세계 교회가 우리를 공격해도 상관없습니다. Даже если все церкви этого мира будут атаковать нас, то 좋은 не 씨를 страшно. 계속 심습니다. Нам нужно только постоянно сеять доброе семя. 그 말을 지금 하고 계시는 И 겁니다. сейчас об этом говорит Иисус. 얼마나 놀라운 말씀입니까? Насколько это удивительные слова. 여러분 자녀들에게 잔소리하지 말고 자꾸 이야기하시라. И поэтому постоянно не ругайте своих детей, а говорите. 여러분 아이들의 특징이 있습니다. Есть особенность у детей. 안 듣는 것처럼 다 듣고 있습니다. Такое впечатление, как будто дети ничего не слушают, на самом деле они все слышат, что вы говорите. 어른들은 집중해서 들어야지만 아이들은 안 듣는 것처럼 하면서 다 듣습니다. Если взрослым нужно сосредоточиться, чтобы что-то услышать и понять, то дети, даже проходя, не могут услышать и сразу это все запомнить. 그래서 그 아이들이 IQ는 굉장히 발달되고 있는 겁니다. Поэтому коэффициент IQ у детей, он очень высокий. 여러분들은 자세히 들어도 그 다음날 다 잊어버리지만 아이들은 잊어버리지 않습니다. Даже если вы сегодня все послушаете внимательно, но завтра вы уже все забудете, а дети это не забывают. 저 아이들은 대충 들어도 다 기억합니다. Вроде бы такое впечатление, что они слушают поверхностно, они внимательно, на самом деле они все слышат. 그래서 걱정하지 말고 자꾸 심으시기 바랍니다. И поэтому не переживайте, а постоянно сейте в них доброе. 여러분 착각하면 안 됩니다. И нам не нужно с вами заблуждаться. 못 알아듣는 것 같지만 다 알아듣습니다. Нам кажется, что они вроде ничего не понимают, на самом деле они все понимают. 특히 임신 중에 있는 부모 있습니까? 걱정하지 마시기 바랍니다. Особенно если те, кто находится сейчас в беременности. 다 듣고 있습니다. Ваш ребенок тоже сейчас все слышит. 좋은 씨만 И 심으시기 поэтому нужно 바랍니다. сеять доброе семя. 자꾸 심으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли постоянно это сеять, 그것이 굉장히 중요합니다. потому что это очень важно. 여러분 아이들에게 좋은 말씀을 자꾸 심는다는 것이 굉장히 중요합니다. И очень важно, чтобы вы постоянно говорили доброе семя вашим детям. 그래서 예수님이 오늘 정확한 정답을 말씀하십니다. Иисус сегодня говорит точные слова, 세상은 밭이다. что этот мир это есть семя. 그렇게 알고 자꾸 심어주시기. И поэтому я желаю, чтобы вы это тоже знали, могли сеять. 아무리 악한 자 가라지라도 가라지를 심어서도 두려워하지 말아라. И поэтому не нужно обращать на плевела. 여러분 어떤 악한 자가 와서 그 가라지를 뿌렸더라도 걱정하지 마시고 Даже какой бы ни приходил
Какой бы ни приходил, по какому ни приходило бы зло и сила привела, ничего страшного в этом нет. 여러분에게는 그 누구도 막을 수 없는 가장 큰 비밀을 가지고 있습니다. Потому что вы имеете самую важную тайну, которую никто не сможет остановить. 그 마음속에 가라지를 심어뒀다고 해도 걱정하지 마라. Даже если в сердце вашего ребенка есть уже привела, ничего страшного. 좋은 씨를 여러분들이 자꾸 Вам 심어주시면 нужно 돼요. всего лишь сеять постоянно добрые семена. 오늘 38절에 보면 가라지는 악한 자들의 아들이라고 그랬습니다. И сегодня в 38 стихе написано, что привела это сыны лукавого. 원수가 가라지를 심었다고 그랬습니다. Говорится о том, что ваш враг, он посеял привела. 근데 39절에 말씀하기는 원수는 마귀라고 분명히 А в 설명했습니다. 39 написано, что ваш враг, посевший их, и 예수님께서 무슨 다른 설명하지 않고 즉각적으로 대답하십니다. И Иисус не говорит ничего другого, Он говорит прямо. 원수가 가라지를 심었는데 그 원수가 바로 마귀다. Он говорит, что враг, который посеял привела, это и есть дьявол. 여러분 지금 저 세상의 지식인들이 알아듣지 못하는 마귀. Это тот самый дьявол, которого никак не могут понять образованные люди этого мира. 많은 정치인, 경제인들이 알아듣지 못하는 마귀. Это тот самый дьявол, которого никак не могут понять, что на самом деле есть это политики и экономии. 그 원수가 지금 마귀라고 И 예수님께서. здесь написано, Иисус говорит, что враг на самом деле это и есть дьявол. 어떤 사람은 기독교는 참 이상하다고 이야기합니다. А некоторые люди говорят, что христиане, они очень странные. 구술을 하는 걸 가지고 자꾸 잘못된 생각을 하고 있는데 참 기독교는 이상하다고 이야기합니다. Люди, которые занимаются идолопоклонничеством, смотря на христиан, они говорят, что они странные. 그것이 다 문화다고 이야기를 합니다. И они говорят, что вот это идолопоклонничество, что мы знаем, это просто культура. 그런 문화 맞습니다. Это просто культура разве? 그러나 그 문화가 귀신 문화예요. Но эта культура не просто культура, а дьявольская культура. 우리 선조들이 몰라서 귀신을 섬겼지. 여러분은 지금부터 그 귀신이 원수 마귀임을 반드시 아시기 И наши с 바랍니다. вами предки, они не знали этого, они думали, что это культура, как прежде поколение в поколение, поэтому поклонялись бесам. Теперь мы с вами знаем, поэтому мы должны знать, что это точно действие дьявола. 저 세상 밭에 가라지를 심는 자가 누구냐? 원수 마귀다. Кто сеет привела на эту добрую семя? Только дьявол. 그러나 걱정하지 말라. Но он сказал, что Господь, вы не 39절에 переживайте. 분명히 추수할 때가 온다. Но в 39 стихе написано, что есть жнецы суть ангелы. 무슨 말입니까? 끝나는 날이 온다는 То есть 말입니다. будет обязательно последний день. 추수는 누가 합니까? 천사들이 한다고 그랬습니다. Жатва искать человека, а жнецы есть суть ангелы. 하나님께서 41절, 42절에 보니까요. 주의 천사들을 보내서 하나님 일을 설명되어 있습니다. В 41-42 стихе написано, что Господь несомненно пошлет своих ангелов и соберет все Царство Небесное. 천사들을 보내서 하나님이 하시는 일들이 지금 설명되어 있는데 Он пошлет своих ангелов и все сделает, что он должен сделать. 인자가 그 천사들을 보내니 그들이 그 나라에서 모두 넘어지게 하는 것과 또 불법을 행하는 자들을 거두어내어 불모원에 던져놓으니 거기서 울며 이를 갈게 되리라고 했습니다. 41-42 стихи. Пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут их из Царства Его, все соблазны, делающие беззаконие, и вернут их в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. 다 거두어 불에 갖다 넣을 것이다. Написано, что всех соберет он и бросит их в огненную печь. 여러분 주위에 일어나는 문제 있습니까? 보고 두려워하지 마시기 바랍니다. Если есть вокруг вас какие-то трудности, вам не нужно их бояться. 여러분 하나님의 자녀이기 때문에 여러분 가정에 일어나는 모든 문제 두려워할 필요 없습니다. Потому что вы чадо Божие, потому что уже все проблемы решены, вам не зачем этого бояться. 오늘 예수님께서 43절에 결과가 옴을 이야기했습니다. И в 43 стихе Господь говорит о заключении. 그때 의인들은 자기 아버지 나라의 해와 같이 빛날이나 귀인난 자들은 들으라고 이야기했습니다. Когда праведники воссияют, как солнце в царстве Отца их, 여러분 걱정할 필요 없어요. то есть вам не о чем переживать. 여러분은 하나님의 자녀이기 때문에 걱정할 필요 없어요. Потому что вы чадо Божие, поэтому вам не о чем переживать. 그리고 반드시 거두는 날이 오기 때문에 걱정할 И 필요 없어요. Господь говорит, несомненно, есть день, когда все это будет зажжено, поэтому не переживайте. 가라지야 불법을 행하는 자들과 넘어지게 하는 자들을 풀목은 불에 넣을 것이라고 그랬습니다. И он сказал, что всех соберет, всех подивила соберет и сожжет огнем. 또한 오늘 분명히 의인은 아버지 나라의 해와 같이 빛나리라고 했습니다. И сказал, что все праведники, они будут вместе с Отцом Небесным на небесах. 이 말씀이 이해되신다면 아무것도 여러분을 막을 수가 없습니다. Если вы это понимаете, значит, что никто не сможет вам препятствовать. 그렇다면 여러분 뭐가 겁이 나십니까? Да поэтому чего же вы боитесь? 여러분에게 있는 문제가 아닙니다.
И поэтому ваша проблема, которую вы имеете, на самом деле, это не проблема. 하나님의 자녀이기 때문에 걱정할 필요도 없습니다. Потому что вы чадо Божие, поэтому вам не нужно переживать. 절대 걱정하지 마시고 반드시 하나님이 그 결과를 내놓을 것입니다. И поэтому о чем не переживайте, Господь, несомненно, сделает так, как Он сказал. 그래서 오늘 이 언약의 말씀을 붙잡고 큰 응답 받는 날이 되시기를 예수님으로 И Иисусом 축원드리겠습니다. благословляю, что сегодня хотели за это вы получили большой ответ в своей жизни. 그러면 예수님께서 오늘 왜 이 말씀을 하셨을까요? Почему же сегодня Иисус говорит эти слова? 여러분이 지금부터 신앙생활을 시작하는데 몇 가지 언약을 반드시 И 붙잡으시오. сейчас, ухватившись за завет, вы должны еще раз утвердиться в нем. 첫 번째입니다. Первое. 언약의 말씀과 함께하는 생활입니다. Это верующая жизнь, когда мы живем, ухватившись за завет. 하나님의 자녀는 언약의 말씀과 함께 있어야 하고 함께 일을 해야 합니다. Чадо Божие, он должен обязательно держаться за завет Слова и жить заветом Слова в своей жизни. 저와 여러분은 입에는 항상 하나님의 말씀이 있어야 합니다. В наших устах всегда должно быть Слово Божье. 말씀과 무관한 하나님의 자녀는 있을 수가 없습니다. Потому что если Слово Божье и чадо Божье будут отдельно, тогда это не будет чадо Божье. 하나님의 자녀는 우리에게 가장 강력한 무기가 뭔지 아십니까? Как вы думаете, что есть самое огромное оружие для чадо Божьего? 말씀입니다. Это Слово Божье. 여러분에게 있는 그 가장 강력한 말씀의 무기를 항상 함께 하시기를 예수님으로 축원드립니다. Самое важное, самое сильное оружие для верующих нас – это Слово Божие, которое всегда имеете его в своих устах. 신명기 29장 9절에 이야기합니다. Второзаконие 29:9. 너희는 이 언약의 말씀을 지켜 행하라. 그리하면 너희가 하는 모든 일이 형통하리라고 말씀합니다. Если ты будешь соблюдать законы Слова Божьего, тогда во всех своих делах ты будешь успешен. 이 언약의 말씀을 믿고 지키는 자에게는 형통한 축복이 임하게 되어 있습니다. Написано, что тот, кто соблюдает законы Слова Божьего, тот будет успешен во всех своих делах. 우리는 하나님의 말씀을 하나님이 우리에게 주신 약속으로 믿어야 합니다. Мы с вами должны верить в то, что Бог дал нам свое Слово, чтобы мы 아멘. его соблюдали. 하나님이 우리에게 주신 약속의 말씀을 믿는 시간 되시기 바랍니다. Да, чтобы это было время, когда вы могли верить в Его завет. 그 말씀을 지키고 행하는 자는 모든 일에 형통합니다. Тот, кто соблюдает Его завет, будет успешен во всех своих делах. 여러분 형통한 축복 받기를 원하십니까? Желаете ли вы быть успешны во всех своих 그 делах? 방법이 약속이 하나님 주셨습니다. И Бог дал вам способ, как быть успешным во всех своих делах. 여러분의 힘으로 여러분의 노력으로 형통한 축복을 얻는 게 아니라 Не нашими силами и возможностями получаем. 신명기 29장 9절의 말씀의 언약만 붙잡고 나가시면 되는 Для 것이죠. того, чтобы написано в Второзаконие 29:9, ухватиться за слово завет. 또 그 말씀은 신령한 적과 같다고 베드로전서 2장 1절에서 3절에 말씀하고 1 Петра 2 глава 1-3 написано, что это есть духовное благословение для 마치 верующих. 어린 아이가 엄마의 젖을 먹고 자라듯이 그리스도인들이 말씀의 젖을 먹어야만 살 수 있다는 И 것입니다. точно так же маленький младенец должен питаться молоком матери для того, чтобы жить. Мы с вами должны питаться Словом Божьим для того, чтобы жить. 그렇죠? 어린 자녀들에게 저 어린 자녀들에게 젖을 안 주면 자랄 수가 없습니다. Если этим маленьким детям не дать молоко, грудь, тогда они не смогут расти. 마찬가지로 우리 그리스도인들이 자랄 수 있는 것 말씀의 젖을 매일 드시기 바랍니다. И поэтому наши христиане также должны кушать Слово Божье каждый день. 영혼을 성장하기 위해서 다윗은 그 말씀을 주야로 묵상한다고 해요. И для того, чтобы действительно находиться в Слове Божьем, написано, что Давид постоянно размышлял перед Господом Богом. 아멘. 주야로 말씀을 묵상하는 것이만이 여러분의 영혼이 성장되는 축복을 누리게 됩니다. Если только вы будете размышлять на Слово Божье, тогда вы сможете следовать на Слово Божье. 주야로 그 말씀을 묵상하고 젖을 먹는 그 시간에 여러분 모든 형통한 축복을 누리게 될 것입니다. Потому что когда вы будете размышлять на Слово Божье, вы тогда будете иметь успех во всех своих делах. 여호수아 1장 8절에도 이야기합니다. Иисус Навин 1:8. 그 어려운 환경 속에 그 가나안 땅을 가야 하는 그 시간에 하나님이 여호수아에게 이야기합니다. И в этой сложной ситуации Господь говорит Иисусу Навину: 말씀을 너희 입에 떠나지 말게 하며 주야로 그것을 묵상하여 그 안에 기록된 대로 다 지켜 행하라. 그러면 너 길이 평탄하게 될 것이며 너가 형통하게 되리라고 말씀하십니다. Господь говорит ему, чтобы слова из этой книги не отходили от твоих уст, и чтобы ты получался в ней день и ночь, тогда ты будешь успешен во всех своих делах. 아멘. 여러분 지금 사업의 계획을 준비하고 형통한 길을 가려고 준비하신 분 계십니까? Если есть люди, которые сейчас готовят свой бизнес, 그 말씀이 내 입에 떠나지 않게 하시오. сделайте так, чтобы это слово не уходило из ваших 그 уст. 말씀을 주야로 묵상하시기 И 바랍니다. размышляйте постоянно перед Господом Богом. 반드시 형통한 축복을 누릴 것입니다. Несомненно, вы будете наслаждаться успехом. 반드시 그 길이 평탄한 길의 축복을 누리게 И 될 вы 것입니다. увидите, что это есть путь ваших благословений. 그래서 저와 여러분이 2013년에는 무엇보다도
하나님의 약속인 말씀을 붙잡고 가셔야 И 돼요. в 2017 году я желаю, чтобы самое главное вы могли ухватиться за Слово Завета. 아멘. 공부하는 우리 학생들 무엇보다도 하나님의 말씀을 붙잡고 공부하시고 Ученики, которые учатся, я желаю, чтобы вы могли ухватиться за Завет учебы. 나에게 하나님으로부터 오는 지혜를 주시옵소서. Господь, дай мне мудрость Твою. 아멘. 그래야지 형통하고 평탄한 길을 여러분이 가시죠. Когда Господь даст вам успех во всех ваших делах. И Аминь. открывает двери будете. 반드시 2014년도 이 언약을 체험하고 누리는 한 해 되시기를 예수님으로 И мне 축원합니다. Иисус благословит, что в 2019 году вы будете теми, которые будут наслаждаться этим благословением. 아멘. 아마 여호수아가 이 언약의 말씀을 붙잡고 갔다고 저는 봅니다. Я думаю, что Иисус навек ухватился за это слово, поэтому смог пойти, как 그 сказал. 언약의 말씀을 붙잡고 요단도 건넜고 Потому что, держась за это слово, он прошел 그 Иордан. 말씀을 붙잡고 여리고로 무너뜨렸고 И ухватившись за это слово, он разрушил Ерихонский стен. 하나님께서 약속하신 그 가나안 땅까지 들어갔다고 저는 И 봅니다. дошел до Хананской земли, которую обещал Господь Бог. 그렇다면 Если это так, 지금의 우리는 모든 문제 해결하신 예수 그리스도의 언약만 붙잡고 и 가시고 поэтому нам достаточно только ухватиться за Иисуса Христа, за завет Иисуса Христа, который уже решил все наши проблемы. 아멘. 다 이뤘다. Господь сказал, что все свершилось. 그분의 말씀을 약속으로 붙잡고 여러분이 나갔다면 모든 것을 정복할 수 있는 축복을 누리게 Если 됩니다. сейчас вы ухватитесь за этот завет, что все свершилось, тогда вы сможете также завоевать Хананскую землю. 아멘. 지금 우리에게 주신 말씀 그리스도가 모든 문제 해결자다. Господь, который дал нам сейчас завет, это то, что Христос разрешитель всех наших проблем. 이것이 하나님이 우리에게 주신 언약의 말씀입니다. Это слово завета, который Бог дал нам. 이 언약의 말씀이 항상 여러분과 함께 하시기를 예수님으로 И Иисус 축원합니다. благословляет, чтобы это слово завета всегда было вместе с вами. 우리의 힘으로는 안 되기 때문에 선지자를 통해서 메시아를 보내겠다고 И 약속했어요. потому что невозможно нашими силами, поэтому Господь обещал, что я вам пошлю пророка. 그 약속을 그리스도께서 육신의 몸을 입고 이 땅의 근본 문제 창세기 3장 문제와 창세기 6장 11장 모든 문제를 И 해결하십니다. поэтому Господь пришел на эту землю во плоти и решил проблему Бытия 3 главы, Бытия 6, Бытия 11 главы. 아멘. 그래서 그분만이 유일한 길이라고 И 우리는 только Он есть истинный, единственный. 요한복음 14장 6절에 이야기합니다. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 하나님께로 올 자가 없는 Хотя на 것이다. 14 написано, что я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к концу, только через меня. 아멘. 다른 길이 있으면 제가 이야기하겠습니다. Если был бы другой путь, я бы сказала. 유일한 길, 그리스도의 언약이 우리에게 유일한 Но у 길. нас есть только единственный путь, это путь через Христа. 또한 그분이 로마서 8장 2절에 보니까 우리의 죄와 저주의 모든 것을 해방시켰어요. Римлянам 8:2 написано, что Он освободил нас от всякого закона греха, смерти и проклятия. 아멘. 아멘. 또한 이 지구의 대적과 우리 인간의 대적인 저 원수 마귀를 요한일서 3장 8절에 완전히 내렸다고 이야기했어요. 1 Иоанна 3:8 написано, что Он абсолютно поразил сатану, дьявола, в голову, который искушает нас. 그분이 십자가상에서 이야기합니다. И, будучи распятым на кресте, Он сказал, 여러분을 향해서 Он сказал это, относясь к нам, 내가 세상을 이겼노라. что я победил этот мир. Аминь. 아멘. 세상을 이기셨는지 지셨는지도 알지 못하고 계십니까? Может быть, вы не знаете, что Он победил мир? Или, может быть, вы думаете, что Он проиграл? 내가 세상을 이겼노라. Господь сказал, что я победил этот мир. 아멘. 아멘. 내가 다 이뤘노라. И Господь сказал, что все свершилось. 그분이 지금 성령으로 우리 함께 И сейчас Духом Святым Он пребывает вместе с нами. 그 언약을 말씀을 언약으로 붙잡고 나가시면 여러분은 반드시 Если вы 승리하게 됩니다. ухватитесь за завет Его Слова, то, несомненно, вы будете иметь победу. 아멘. 여러분 2013년도 시작하는 연초입니다. И сейчас мы с вами начинаем новый 2013 год. 그 그리스도의 언약을 부여잡고 좌로나 우로나 흔들리지 말고 나가십니다. Так что вы могли ухватиться за этот завет и не колебаться ни налево, ни направо. 담대히 나가십니다. Чтобы вы были тверды и мужественны. 아멘. 이 언약의 말씀을 여러분이 항상 함께하는 생활을 하신다면 반드시 여러분은 승리합니다. Если вы всегда будете жить своей жизнью, верующей жизнь, держать за слово, то всегда вы будете иметь успех. 어느 누가 가라지를 뿌려도 괜찮습니다. Даже не важно, если кто-то будет сеять плевела. 어느 누구하고의 갈등이 있어도 Даже 괜찮습니다. если какие-то конфликты тоже не важно. 여러분들은 그걸 수용하고 초월할 수 있습니다. Вы все сможете это преодолеть, если вы сможете это принять. 그리스도 모든 문제 해결자가 나와 항상. Потому что Христос, который является разрешителем всех наших проблем, Он пребывает вместе со мной. 이 언약의 말씀이 여러분과 함께하는 축복 누리시기를 예수님으로 И мне Иисус Христа 축원합니다. благословляет, что вы могли наслаждаться тем, что Слово Завета пребывает сейчас вместе с вами. 아멘. 둘째입니다. Второе. 영적인 사실들입니다. Духовная истина. 여러분 가라지가 무엇이며 사탄이 무엇이며 천사가 무엇인지
깨달아야 될 것입니다. Второе, духовная истина. То есть вы должны точно понимать, что такое дьявол, сатана, что такое Плевела, что такое этот мир. 사탄의 존재는 눈에 보이지 않으나 인간으로 하여금 하나님을 알지 못하도록 불신앙을 심어주고 범죄에 유도합니다. Сатана на самом деле не видит физическим глазам, но он делает все, чтобы человек не приближался к Господу Богу и постоянно искушает его плотскими похотями. 그래서 결국 저주 가운데 빠지도록 하고 거짓에 빠지도록 합니다. И делает так, чтобы человек стал в конце концов обманут, чтобы он впал в проклятие и стал бедным. 참 진리를 구별하지 못하도록 다른 욕심에 빠지게 하며 올바른 기도를 못하도록 합니다. Но он делает так, чтобы человек не знал настоящей истины и постоянно проявлял только жадность. 이 부분을 여러분이 진짜 깨달으셔야 Я желаю, чтобы вы могли это осознать правильно. 그래야 기도하게 됩니다. И тогда вы сможете молиться. 저 사람들이 왜 기도하지 않느냐? 진짜 못 깨달았기 때문에 기도하지 않는다고 합니다. И когда мы смотрим на людей, почему же они не молятся? Потому что мы еще не понимаем, почему люди в таком состоянии. 저는 정말 많은 사람들이 기도하지 못한다는 이유는 그들이 이 영적인 사실을 깨닫지 못하기 때문에 그렇다고 생각합니다. Я думаю, что люди не молятся, потому что на самом деле еще не могут до конца осознать этой духовной истины. 가라지 사탄 천사를 깨닫지 못하고 있습니다. Они не могут понять, что на самом деле Плевела это дьявол сатана. 저는 천사, 사단, 성령 이것이 진짜 깨달아진 뒤로는 기도가 И 됩니다. поэтому, когда мы на самом деле осознаем, что есть ангелы и что есть на самом деле если Дух Святой, вы просто не сможете не молиться. 그래서 무시로 기도할 수 있는 И 것입니다. поэтому вы сможете непрерывные молитвы. 그렇다면 여러분이 이것만 깨닫는다면 기도하게 됩니다. Если только вы это поймете, у вас будет получаться молитва. 그 기도하는 시간에 여러분에게 영권이 생길 И 것입니다. когда вы будете молиться, в это время будет появляться духовная власть. 여러분의 사업, 정치 모든 것 능가할 수 있는 힘을 허락해 주실 И Бог 것입니다. даст нам духовную силу, чтобы вы могли преодолеть все трудности вашего бизнеса. 안타깝게도 모든 기독교인들이 이걸 다 놓치고 있습니다. Но очень, к сожалению, все христиане в основном упускают. 대부분 사람들이 축복된 기도를 다 놓치고 В 있습니다. основном люди упускают самое главное благословение. 반드시 축복된 기도의 응답이 있는데 이걸 다 놓치고 있습니다. То есть есть факторы, за которые мы должны молиться, чтобы получить благословение, но люди упускают это самое главное. 복음을 깨달은 자가 기도의 응답을 누리면 모든 문제는 해결되게 Кто понял, что 시작됩니다. такое Евангелие, поэтому он начинает свою жизнь молитвой. 여러분 기도할 때 어떤 일이 일어나는지 아십니까? Знаете ли вы, что происходит тогда, когда вы молитесь? 성령께서 역사하십니다. Дух Святой действует. 성령이 바로 하나님이시기 때문에 모든 문제가 해결되는 것입니다. Дух Святой действует, потому что и Дух Святой является Богом, поэтому все проблемы 그래서 решаются. 2013년도 제가 연초에 말씀드렸잖아요. И в 2013 году, в начале этого года, я 항상 세 сказала, 가지를 기억하라고 했죠. помните всегда о 3 вещах. 성부 하나님, 성자 하나님, 성령 하나님을 항상 기억하시고 Помните всегда о 3 вещах, это Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. 우리가 예수 그리스도를 믿는다는 것은 하나님을 믿는 것입니다. То, что мы с вами верим в Иисуса Христа, значит, мы с вами верим в Бога. 우리가 성령 하나님을 믿는다는 것이 곧 하나님을 믿는 То, что 것입니다. мы с вами верим в Духа Святого, значит, мы с вами верим в 그 Бога. 하나님께서 지금 우리가 기도할 때 역사하신다. И что этот Бог сейчас действует, тогда, когда мы с вами молимся. Аминь. 천국 열쇠를 너에게 주겠다. И дам тебе ключи Царства Небесного. 아멘. 너가 땅에서 무엇이든지 풀면 내가 땅에서 풀리리. И все, что ты свяжешь на земле, будет связано на небесах. 너가 땅에서 무엇이든지 매면 하늘에서도 И 매리라고. все, что ты разрешишь на небесах, на земле будет разрешено на небесах. 아멘. 하나님은 모든 것을 할 수 있습니다. Бог может все. 그래서 성령 충만만 받는다면 어떤 것이든지 여러분은 할 수 있습니다. Если вы получите только исполнение Духа Святого, вы сможете все. 아멘. 성자, 성부, 성령 삼위일체 하나님이 지금 살아서 우리 하는 것입니다. Потому что триединый Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой сейчас пребывает вместе с нами. 그것뿐만 아니라 여러분이 기도하면 하늘의 보좌의 공명을 누리게 됩니다. И не только это, когда вы молитесь, это Царство Небесное пребывает вместе с вами и поддерживает вас. 계시록 8장 3절에서 5절에 이야기합니다. Откровение 8:3-5. 기도할 때 여러분이 기도할 때 천사들이 수종되게 되어 있습니다. Когда вы молитесь, ангел непременно пребывает вместе с вами. 히브리서 1장 14절에도 Евреи 이야기하십니다. 1:14. 히브리서 12장 22절에도 Евреи 이야기합니다. 12:22. 1천만 천사가 심부름 하는 영으로 움직인다고 그랬어요. Написано, что сотни тысяч ангелов, они всегда пребывают при вашей молитве и исполняют вашу молитву. 아멘. 여러분이 기도할 때 저 Когда вы молитесь. 하늘의 천사들이 동원되고 Написано, что ангелы, которые пребывают на небесах, они пребывают вместе с вами. 심지어 1만 천사가 동원되고 Написано, что не просто один ангел, а сотни тысяч ангелов, которые пребывают вместе с 뿐만 вами. 아니라 하늘의 군대가 움직이게 될 И написано, что 것입니다. воинство небесное приходит в движение. Амен. Молитва. Аминь. 이 사실을 여러분이 안다면 기도할 수 있어요. Если вы это знаете, тогда вы будете молиться. 또한 이것뿐만 아닙니다. И не только это. 여러분이 기도할 때 하나님이 알지 못하는 비밀을 알게 하시다. Когда вы молитесь, вы познаете тайну, которую Бог открыл. 에레미서 33장에 이야기합니다. Еремия 33. 기도도 하기 전에
알지 못한 크고 비밀한 일을 알게 하신다고 이야기했어요. Написано, что воззови ко мне, и я отвечу тебе, и покажу тебе великое и недоступное, чего ты даже и не знаешь. 아멘. 너는 내게 부르짖어라. Господь говорит, воззови ко мне. 여러분 염려 있습니까? Если есть какие-то 여러분 걱정 переживания, 있습니까? если есть какие-то 여러분 возможности, 근심 있습니까? если есть какие-то болезни, 여러분 문제 있습니까? если есть проблемы, 너는 내게 부르짖어. Господь говорит, тогда ты воззови ко мне. 아멘. 너가 알지 못한 크고 비밀한 И то, что ты 일을 даже не знаешь, великое и недоступное, я открою тебе. 그 다음에 뭐라 합니까? И что следующее? 그 일을 만들어서 성취하신 하나님이 내가 너에게 이룬다고 이야기했어요. Господь, который совершает дела на этой земле, я это совершу, говорит. 모든 일을 만들어서 그 일을 성취하신 하나님께서 Господь, который полностью руководит всей вселенной, говорит, я совершу это дело. 너는 내게 부르짖어라. Только воззови ко мне. 아멘. 아멘. 에스겔 37장 1절에서 10절에 보면은 Иезекииля 37, 1, 10. 마른 뼈도 살아나서 군대가 되는 역사가 일어나. Там говорится, что сухие кости, а тут сухие кости, они соединились и стали снова полчищем. 이런 일이 있을 수 있겠습니까? Как вы думаете, такое разве может быть? 마른 뼈들이 다 누워 있는데 Кости, которые давно уже 거기에 все... 하나님의 말씀이 선포되니까 그 마른 뼈들이 일어나서 군대를 На них 이루는 было провозглашено Слово Божье, они снова соединились и стали людьми, и стало целое полчище. 아멘. 여러분이 기도할 때 이런 역사가 일어나게 돼요. Когда вы будете молиться Богу, вы таким образом действуете. 뿐만 아니라 Не только это. 모든 문제 근원인 흑암의 세력이 무너지게 되는 것이죠. Вы должны знать, что источник всех проблем – это силы тьмы, и они будут разрушены, когда вы будете молиться. 마가복음 3장 15절에 이야기합니다. Марка 3:15. 예수님께서 귀신을 내어주는 권세도 있게 Написано, 하겠다고 что 이야기합니다. Иисус дал нам власть изгонять бесов. 아멘. 누가복음 10장 19절에도 이야기합니다. Лука 10:19. 모든 성도가 흑암을 깰 수 있는 권세를 주었다고 И 했습니다. всем прихожанам дал власть разрушать силы тьмы. 아멘. 여러분에게 흑암을 꺾을 수 있는 권세가 있습니다. У вас есть власть связывать и разрушать силы тьмы. 아멘. 아멘. 여러분의 믿음의 기도는 병든 자도 낫게 한다고 И 했습니다. написано, что молитва веры исцеляет больного. Аминь. 왜 그럴까요? Почему? 하나님이 함께 하시기 때문에. Потому что Бог пребывает вместе с нами. 아멘. 그래서 기도하고 구하는 것은 받은 줄로 믿으라고. И поэтому, когда вы о чем-то молитесь, верьте, что вы уже получили. 아멘. 하나님은 여러분의 모든 기도를 들을 수 있는 능력이 있습니다. Потому что у Бога есть сила, Он слышит все ваши молитвы. 그래서 응답하실 거라고 여러분 믿고 기도하시기 Поэтому 바랍니다. написано, когда вы молитесь, верьте, что получите ответ. 이 영적인 사실을 보고 깨닫는 자만이 기도할 수 있습니다. Тот, кто видит эту духовную истину и понимает, он будет молиться. 그래서 2013년도에 이야기합니다. И в 2013 году я хочу пожелать вам, 능력을 체험하라. чтобы вы наполнились Его силой. 하나님의 능력을 체험하기 위해서 기도 속에 들어가라. И чтобы вы имели Его духовную силу, вошли в молитву. 아멘. 반드시 기도하여 승리하는 한 해 되시기를 예수님으로 И Иисус 축원드리겠습니다. благословляет, что это был год вашей победы. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 다가올 미래입니다. Будущее, которое приближается. 세 번째로 반드시 기억해야 할 것이 예수님께서 다가올 미래를 놓고 이 말씀을 하셨습니다. Что нужно напомнить обязательно, что Бог, смотря на будущее, говорил. 왜냐? 지금은 시작에 불과하다. Потому что это не сейчас, это время. Это будущее. 예수님께서는 핍박이 일어날 것을 예상하고 И, 말씀하셨습니다. несомненно, Иисус говорил, что будут гонения. 마가다락방에서 일어날 교회를 예수님께서는 예상하시고 И Он 말씀하셨습니다. говорил о том, что будут гонения и на горницу Марка. 안디옥 교회나 마게냐 교회나 노마 교회에 일어날 일들을 예상하고 И также Он пророчил о том, 말씀하셨습니다. что будут дела в Македонии, Антиохийской церкви, даже Римской церкви. 하나님이 이 말씀을 여러분에게 주신 것은 앞으로 일어날 것을 예상하고 말씀을 И 주신 Бог 것입니다. сейчас дает вам это слово для того, чтобы вы знали, что такие события будут и в вашей жизни. 여러분 가난합니까? Может быть, вы сейчас бедны. 앞으로 일어날 역사를 생각한다면 가난해야 됩니다. И поэтому вы должны видеть и знать, что будет в будущем вашей жизни. 여러분에게 문제가 왔습니까? Если есть какие-то проблемы в вашей жизни. 여러분이 앞으로 진짜 세계 복음할 사람이라면 문제 있어야 됩니다. Если вы человек действительно всемирный взгляд, то у вас должны быть такие проблемы. 그렇게 생각지 않습니까? Вы так не думаете? 뭐가 잘 되지 않습니까? Может быть, что-то не очень хорошо получается. 여러분이 세계 복음할 사람이 맞다면 문제가 와야 되는 것입니다. Если мы человек всемирный взгляд, то у нас должны быть такие проблемы. 무슨 말씀인지 해석이 되십니까? Понимаете ли, что я хочу сказать вам? 여러분 영적인 눈이 열리시기 바랍니다. Для того, чтобы вы открыли духовные глаза. 그러면 이 문제는 꼭
와야 할 문제를 해결해야 Для этого понять, что эта проблема обязательно должна была прийти ко мне. 문제가 다가 아닙니다. Потому что не проблема самое главное, 와야 할 문제입니다. а это проблема, которая должна была обязательно ко мне прийти. 거기에 넘어지지 마시고. И не надо падать в эту проблему. 저것은 문제가 아니고 와야 할 문제다. Потому что это не просто проблема, это просто проблема, которая должна была быть у меня. 저와 여러분이 겪고 있는 지금 안 좋은 일들은 나쁜 것이 아니라 와야 할 일이다. И все, что у нас есть плохое с вами, все события, которые есть плохое, это то, что должно было обязательно к нам прийти. 무슨 말씀인지 Что 아시죠? это значит? 하나님의 절대적인 주권 안에서 모든 일들이 되어지기 때문에 걱정하지 И 마시고. поэтому из-за того, что мы верим в абсолютное господство Бога, поэтому вам не нужно ни о чем переживать. 요셉에게 노예로 간 거 와야 된다. То, что Иосиф попал в рабство, то, что его продали, это должно было случиться в его жизни. 요셉이 감옥에 가는 거 가야 한다. То, что он попал в тюрьму, он должен был попасть в тюрьму. 여러분 정말 깨닫는 시간 되시기를 예수님으로 Мне 축원드립니다. Христа благословляет, чтобы это было время, когда мы могли это понять. 여러분 저는 확신합니다. Я уверен в этом. 저와 여러분 우리 후대들이 받아야 한다면 반드시 있습니다. Есть, несомненно, благословение, которое должны получить мы и наши потомки. 걱정하지 마시고 Поэтому не надо переживать. 바라지 두려지 마시고 Не переживайте о делах. 여러분의 주위에 일어난 문제 겁낼 거 없습니다. И не бойтесь тех проблем, которые возникают в вашей жизни. 교회 안에 이상한 사람이 있습니까? Есть 겁낼 거 какие-то странные 없습니다. люди, поэтому не надо бояться их людей. 그거는 아무 문제가 되는 것이 아닙니다. Люди не могут стать нам проблемой. 어느 날 하나님이 없애 버리겠다는 것입니다. Однажды Господь уберет их сам. 바른 것만 여러분이 밭에 심으시면 Но нам нужно лишь только сеять доброе семя. 결과가 어떻게 나올지 염려하지 Не 마시고 нужно переживать, какое же будет заключение. 계속 바른 것만 심으신 축복 누리시기 И 바랍니다. наслаждайтесь только тем, что вы будете сеять постоянно доброе семя. 세계를 변화시킬 수 있는 유일한 길 예수 그리스도만 바로 심으시기 바랍니다. Единственный путь, чтобы изменить этот мир, это сеять семена Иисуса Христа. 아멘. 계속 심으시기 바랍니다. Постоянно сеять семена Иисуса Христа. 교육도 철학도 선행도 정치도 사람을 변화시킬 수 없습니다. Потому что не наука, потому что не прогресс, ничего не может изменить человека. 그러나 우리는 밭에 계속 바른 것만 심으면 어느 날 변화되겠죠. Но если вы будете постоянно сеять добрые семена, однажды это поле изменится. 아멘. 그래서 제가 여러분에게 И 말씀드립니다. поэтому я хочу сказать, 선포하라고 합니다. провозглашайте. 선포하라. Постоянно провозглашайте. 지금 무슨 Что 말씀입니까? это значит? 심으라는 말씀입니다. Постоянно сеете 무엇을 семена. 심어라? А что сеять? 예수는 그리스도시다. Сеете то, что Иисус есть Христос. 아멘. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Божье. 아멘. 모든 문제가 끝났다. Все проблемы закончились. Аминь. 이거 계속 심으시고. Постоянно это сеете. 제일 처음에는 좀 쑥스럽고요. Вначале не получается, неудобно даже с вами говорить. 계속 선포하고 심으시기 바랍니다. Нужно постоянно 여러분의 провозглашать. 있는 그 밭에 계속 심으시기 바랍니다. Постоянно сеете семена. 모든 문제 해결자 되신 예수 그리스도. Иисус Христос, который является разрешением всех моих проблем. 아멘. 그 예수님이 그리스도시다. Этот Иисус есть Христос. 아멘. 그 사실을 믿는 나는 하나님의 Я 자녀다. верю в эту истину, поэтому я чадо Божье. 아멘. 그렇다면 모든 문제는 끝났다. И поэтому все проблемы закончились. Аминь. 피곤하십니까? Может быть, вы устали? Нет, мы пишем. 여러분 Аминь. 다가올 미래를 여러분에게 반드시 오는 축복이 있습니다. Есть несомненное благословение будущее, которое вам уже приближается. 그래서 매일매일 시간마다 선포하는 И 축복을 поэтому нужно, 시간. чтобы каждое мгновение времени вы могли провозглашать истину. 마가복음 1장 38절에 예수님이 전도하러 왔다고 말씀하셨습니다. Марка 1:38 написано, Иисус говорит, что я пришел для того, чтобы проповедовать. 예수님이 이 땅에 오신 목적 Это цель, для чего пришел Иисус на землю. 전도하러 왔다. Для того, чтобы проповедовать. 그렇다면 여러분이 여러분 자신에게 먼저 다른 걸 И 심으십니다. поэтому сначала сами в свою жизнь сеете добрые семена. 아멘. 여러분이 여러분의 자신의 힘을 먼저 얻으시기 바랍니다. Не за что сначала вы могли приобрести духовные силы. 아멘. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Божье. 여러분의 아멘. 정체성 절대 잊어버리지 마시고 Не забывайте о своей духовной сущности. 여러분의 자신만 회복시키시기 바랍니다. Только себя духовно 다른 사람 восстанавливайте. 회복시키려고 노력하지 마시고 Не старайтесь кого-то другого 그 восстанавливать. 환경 바뀌려고 노력하지 Не 마시고 старайтесь менять обстановку и ситуацию. 나를 먼저 회복하시기 바랍니다. Сначала себя восстановите 나는 духовно. 하나님의 자녀다. Я чадо Божье. 아멘. 아멘. 저 마귀 귀신 섬기는 우상의 자녀가 아니라 하나님의 자녀다. Я не чадо сатаны, который поклоняется бесам и дьяволу, я чадо Божье. 아멘. 결론입니다. Заключение. 여러분 가장 중요한 것은 생각과 마음입니다. Самое драгоценное в нашей жизни – это наше сердце, наши мысли. 베드로전서 4장 7절 틀린 생각은
틀린 결과를 가져옵니다. 1 Петра 4:7. Если мы имеем неправильную мысль, то мы имеем неправильный результат. 또 베드로전서 5장 7절에서 8절 보면은 모든 염려는 모든 것을 1 오판합니다. Петра 5:7-8. Если мы допускаем дьявола, тогда мы имеем поражение. 부정적인 생각은 반드시 재앙을 부릅니다. Несомненно, отрицательные мысли приводят к бедствию. 지나친 욕심과 적극적인 사고는 반드시 사고를 내게 됩니다. Если вы постоянно будете думать только о проблемах, каких-то переживаниях, то они будут на самом деле ваши жизни совершаться. 사실적인 믿음이 있으면 모든 문제는 해결할 수 있고 현장의 축복을 누릴 수 Если на 있습니다. самом деле у вас будет вера, тогда вы будете на местах действий иметь благословение. 여러분 염려하지 마시고 Поэтому ни о чем не переживайте. 기도에 힘쓰시고 Только молитесь. 여러분의 생각과 마음을 지키시고 Чтобы Бог хранил ваше сердце, ваше мысли. 아멘. 여러분의 마음과 생각을 지키기 위해서 예수님이 이야기합니다. 염려하지 말아라. И для того, чтобы хранить ваше сердце мысли, Господь говорит вам, не переживайте. 염려를 다 내게 맡겨라. Дайте все свои переживания, отдайте мне. 너희는 모든 것을 기도와 감사함으로 너희 구할 것을 구하라. И только в молитве, прошении, благодарении. 그리하면 Тогда 평강의 하나님이 그리스도 예수 안에서 너의 마음과 생각을 мир 지키시고 Божий, который превыше всякого ума, оставит сердца ваши помышления вашего Иисуса Христе. Аминь. 여러분 어떻게 생각하십니까? Что вы думаете? 생각과 마음이 따로 논다고 생각하십니까? Вы думаете, что ваши мысли и ваше поведение это совсем отличаются друг от друга, разные вещи? 생각과 마음, Ваше сердце и ваши мысли. 마음과 생각 Мысли и сердце. 맞습니까? Это одинаковое? 이게 생각입니까? 이게 마음입니까? Вот здесь вот мысли, здесь сердце, душа. 여러분 생각하면 보통 손을 어디다가 하십니까? Обычно, когда мы говорим мысли, куда мы кладем руку? 생각입니까? Вот это разве В мысли? голове 이게 или мысли? 마음입니까? Или это душа? Мысли везде. 생각과 마음, 생각과 마음. Мысли наши и наша душа. 생각과 마음은 따로 놓을 수 있어요. И мысли, и наше сердце, они могут быть по-разному. думать. 여러분의 생각은 안해야 하는데 내 마음은 그쪽으로 갈 수가 있어요. Но я понимаю, это на сознательном уровне, что это не нужно делать, но сердце все равно об этом, за это держится. 내 마음은 안 하려고 하는데 생각이 또 갈 수가 있어요. Или, допустим, наоборот, сердце понимает, что это не нужно, но мысли постоянно только об этом и думают. 그렇죠? Так же. 그런 경험 못 해봤습니다. У вас было такое? 그래서 예수님이 말씀하십니다. И поэтому Иисус говорит, 생각과 마음을 그리스도 예수 안에서 지키게 하시라. хранить сердце и мысли во Иисусе Христе. 아멘. Аминь. 여러분이 염려하는 일들 그대로입니다. И тогда то, о чем вы будете переживать, оно будет проявляться в вашей жизни. 여러분이 부정적인 생각한 그대로 일어납니다. Отрицательные мысли, они будут проявляться в вашей жизни. 걱정하지 마시고 여러분의 생각과 마음을 그리스도 안에서 지키시는 축복을 누리시기 바랍니다. И благословляю, что вы могли сохранить свое сердце и мысли. 그리고 Аминь. 이 언약의 말씀을 여러분뿐만 아니라 여러분 후대들에게 반드시 И 심어주시고 обязательно передайте эти семена вашим детям. 아멘. 우리 렘넌트들 너무나 중요해요. Потому что наши ремонты это очень важно. 여러분 렘넌트들이 혼자 집에 있을 때 무슨 생각을 하시죠? Что делают ремонты, когда они одни дома? 여러분이 혼자 집에 있을 때 약간만 이 축복을 누리신다면 승리하게 되겠어요. Если ваши ремонты дома одни могут наслаждаться хотя бы чуть-чуть этим благословением, они будут иметь победу. 그리고 두 번째입니다. 가정을 떠나 있을 때 규모를 갖추시면 돼요. Важно, чтобы ваши дети даже вне дома имели духовный порядок. 여러분이 가정을 떠나 있을 때 여러분의 생활의 규모만 반드시 갖추시면 Даже если вы 렘넌트는 вне дома, 반드시 승리합니다. нужно, чтобы дети обязательно имели духовный порядок в своей жизни. 그리고 세 번째로 И третье. 세상 속에서 규모만 갖춘다면 여러분은 반드시 Если 승리합니다. они будут иметь также и духовный баланс, и даже морской баланс этого мира, то они будут иметь успех. 이 세상을 여러분 우리 렘넌트들 부정적으로도 보지 마시고 И когда вы смотрите наших клиентов, вы тоже не думайте 이 отрицательно. 세상을 대해서 너무 겁을 내지도 마시고 И наши дети, я желаю, чтобы вы тоже не боялись этого 이 мира. 세상을 너무나 우습게도 보지 И 마시고 чтобы вы не пренебрегали этим миром. 세상 속에서 여러분의 규모만 갖추시면 됩니다. Это чтобы вы имели только духовный баланс. 그렇다면 반드시 하나님으로부터 오는 평등한 축복을 누리게 И 됩니다. тогда вы получите духовное благословение, которое приходит от Господа. 아멘. 저와 여러분은 이미 미래의 축복을 받은 자. Вы те, которые получили благословение будущего. 아멘. 과거, 현재, 미래 문제 다 끝나고 있어요. И проблемы прошлого, настоящего уже решены в нашей жизни. 저 가라지가 설쳐도 걱정하지 ма시고 И даже если в вашей жизни будет вывела ничего 다른 страшного, 씨만 뿌리시기 바랍니다. я желаю, чтобы вы могли посеять добрые семена. 항상 이 언약의 말씀이 여러분과 함께하는 생활을 누리시고 Чтобы вы могли наслаждаться благословением того, что Бог приводит в жизнь. 현장들에 있는 그 영적인 사실들을 보시고 И чтобы вы видели на местах действия реальные. 미래에 다가올 미래를 하나님께서 이미 준비해 놓으셨습니다. И знали, что Бог уже приготовил ваше будущее. 오늘도 이 언약의 말씀을 붙잡고 체험하시고
Желаю, чтобы сегодня вы могли испытать это благословение, 기도 속에서 능력을 체험하시고 чтобы испытали силу Бога, 저 사명이 회복되신 한 해가 되시기를 예수님으로 чтобы 축원합니다. это был год, когда вы могли восстановиться в своем предназначении. 새롭게 기도하는 시작되는 큰 축복을 누리는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. начнется благословлять, чтобы это было время, когда у вас были новые темы молитвы. 아멘. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. С небесным благодарим Тебя. 미래의 축복을 받은 자로 저희들을 세워 Ты 주셔서 поставил нас, Господь, людьми, которые получают благословение. 어떤 문제, 어떤 가라지도 위험치 말게 하시고 Помоги нам не переживать, Господь, ни о каких проблемах не вела. 반드시 결과는 하나님이 보여주게 되어 있사오니 Потому что, несомненно, Господь, заключение за тобой. 우리는 이 세상 밭에 바른 음을 심는 삶을 회복하게 Помоги нам, 하옵소서. Господь, в этом миру, Господь, иметь правильную духовную жизнь. 언약의 말씀이 항상 함께는 축복 누리게 И 하시고 благослови, Господь, чтобы держать за завет. 그 영적인 사실들을 보는 눈이 열리게 Чтобы 하시고 духовные глаза, которые могли увидеть 다가올 духовный 미래를 놓고 사명이 회복되는 시간 되게 чтобы это было 하옵소서. время, когда могли воссоздать предназначение. 감사드리며 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Благодарностью молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘.